Ромашка и роза. Прошу простить меня за обращение к прозе. Ромашка скромно сказала пышной розе. Не вижу я, круг вашего стебля живет множество растительных тля. Мне кажется, что в ней для вас угроза. «Где вам судить о нас?» — вспылила роза. «Ромашкам полевым дела садовых роз не следует совать свой нос». Довольная собой и всех презрев при этом, красавица погибла тем же летом. Не потому, что рано отцвела, а потому, что дружеским советом цветка незнакома она пренебрежла. Кто на других глядит высокомерно, тот этой басни и не поймет, наверное.